Валентина Мельникова. Волшебным облаком духов окутана, улыбкой мягкою заворожишь, шарфом или шлейфом, словно смутою, попутаешь и возбудишь, мужские тайны обнажишь. Не шла, плыла ты, нет, парила, себя несла, превозносила над нами самыми счастливыми, что созерцали и боготворили за то, что мимо шли, но были, были. Быть может, счастье, что не муж ей, быть может, так, а может, нет, но за тебя, тебя в халатике. Простак родил вдруг свой портрет. Вождь написал впервые вирши, а дождик онемел.